Воу, воу. Две. Ну там идет. Там в корягах уже. Тихо, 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 тихо. И это сейчас уйдет, скорее всего. По два. Из коряк вытащил его. Я не знаю, какой там большой, небольшой. Не, небольшой. В коряк залез. Хитрый. Какой. Вот он идет как один такой. Говорю, как один, кило 100 такой вот, не больше. Но был выход сегодня, у меня попался хороший. На пятерку где-то один. И парочку такие на тройку. О, вот это получше вроде. О, это чуть-чуть получше. У меня уже 2 раза получилось поймать 2 одновременно. Ну вот так вот одного, видишь, я поймал сейчас в садке. Вот сейчас второй тянется. Возможно, если он не уйдет, то уже 3-й раз будет так. Не-не-не, все нормально. Мне кажется, это не крупный. Не крупный, да. Такой, ну чуть-чуть побольше. Полтора такой, я его вытащу сейчас. 3-й раз уже будет. Тихо, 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 тихо. Давай, будет 3-й раз, нет? Ну такой нормальный, 1,5, двушка где-то. Ты знаешь, часа 1,5-2 стоит на месте, вообще не поклевки. Кормишь, как просто впустую. Хотя он тут есть. В эхолот подсматриваешь, он почему-то ходит. Ну, в эхолот смотрели, он тут плавает. Опа! 2. Ну, такое, да, двушка, наверное, да. 3-й раз одновременно 2. Ой. Ну, это уже все хорошо.
Не крупный, но очень сильный. А да не, нормальный. Ой, куда ты? Глянь, как коряги чует. Ты глянь. Ты глянь, как. Вообще не дает. Я таких силачей вообще не видел. Вообще не дает. Он нереально сильный. Не, ну там хороший, да. Там хорошая 4, наверное, или 5. Он очень сильный. Очень сильный. Вообще не дает. Хвостиком показал. О, сам запрыгнул. 5. 5, 6 где-то. 5, 6. Ну, 5, наверное, 5. Ух, не зря я выжидал. Не зря я выжидал, не зря. Фу. Ой, меня эмоции переполняют. Фу. Ни одной поклевки. Одна поклевка, один сазан и вот этот вот. Ой. О боже. Да, где-то 5. 4, больше 4, где-то ближе к 5. Прям счастье. Ой. Не зря сидел, не зря. Блин, да не, может даже и 6. Скорее всего, даже ближе к 6. Ох, как я его интересно подкусил. Он подсекся вообще случайно. Тихо. Как его показать-то вам? О, вот такой вот красавчик. Вот такой вот. О, хороший. 4, 5, 6 вряд ли. Не, 5. 4,5, вот так вот, 4. Фух. О. Фух. О. Такой же. Такой же. Да. Да. Чуть поменьше. У меня руки трясутся. Такой же. Почти такой же, чуть поменьше. Фух. Аж руки трясутся. Ну, потому что он прям в коряге, а я прозевал, и фрикцион был плохо затянут. Ну, я же говорю, такой поменьше. Нет, 2,3, так вот, 2,2. Хороший. Не, такой хороший. Ну, вон, смотри. Даже, да не, наверное, ближе к 3. Ближе к 3. Тебе сазанчика поймал. Вот, ничего. Ой.
Вот он. А с середины идет налево. Там, да, там где-то коряги, короче. Ну и в итоге он шел до конца налево и сошел. О, хорошая. Рыбка хорошая. Голавлик попался хорошенький. Надо быстрее вытащить и закидывать. Страшно. Походу вообще какой-то либо коряга. Вообще нереальный. Нет, это очень большой какой-то. О, я его рано подсек.
Сойдет, скорее всего. Блин, это прям хороший. У меня аж руки затряслись. Я прям чувствую, это хороший. А, да не. Фу. Ну, нормальный, но такой, что... Да нет, небольшой. Как он шел хорошо. Ух ты. Вот это мне показалось, он прям большой. Ну, такой полторашечный. Да маленький, мне кажется. По-любому маленький. О, пошел уже вверх. Блять, полторашка. Ты не матерись. Не, мне кажется, меньше. А, да нет, нормально. Он, когда, знаешь, вот так вот резво начинает ходить туда-сюда, резво, он часто сходит. У меня такое ощущение, как будто... Почему клюнуло? Потому что палец был. В правильном месте, да? Да, правильно. Не, ну он такой, полторашечный, да, мне кажется. Ты на мои эти удочки смотри. А, не, побольше, хорош. Двушечка. Нет. Ну, полторашка-то смелая. Ой. Кто это там у нас? Ой-ой-ой. А кто это? А кто это у нас тут? А кто это? А кто это у нас тут? Ага. Так. Ага. Ой, подожди. А кто? Как сильно. Ой, а кто это может быть-то? Ой, блин. Вот это надо вставлять. Да я вставлю. Хороший. Худенький, но прогалистый такой, длинный, сильный. Под нижнюю губу прям идеально. О, какой. О, красавчик. Же есть же. О, худенький такой, ну прям дал жару немножко. Тихо. О, сидит еще один. Да ты что? Да, хороший. Хороший, смотри. Хоть бы сошел, Это называется два сразу. Это хороший. Ну как хороший, такой же, мне кажется. Не маленький. Гостевой. Не гостевой. А, может гостевой? Да, гостевой. А что значит гостевой? Гостевой, ну это значит гостям отдать. Я обычно головлей люблю дарить. Не жалко. О, опа, ушел. Блин. Ура! Ой, аж отлегнул. Приятно душе хоть, да? Так хорошо. Ой.